Комплект Bluetooth VIP магнитный с выводным микрофоном и кнопкой-пищалкой. На данный момент я вот ее показываю вам, эту гарнитуру. В чем отличие от комплекта B1, рассказываю. Здесь имеется кнопка прибавить и убавить звук, кнопка ответа и сброса вызова последнего исходящего вызова. Она, кстати, на B1 версии тоже присутствует, это версия C1. Далее есть кнопка On-Off, включить и выключить. Далее данная гарнитура еще имеет у нас выводной микрофон, но это не простой микрофон, он адаптивный, то есть он адаптируется под шумы, то есть шумоподавление здесь присутствует также, и адаптируется под внешние звуки. То есть, например, перед вами сидит в метре преподаватель, задает вам вопросы, диктующий человек, который вам диктует, который должен вас слышать, он слышит отлично его, но стоит преподавателю уйти на 3-4 метра, то этот микрофон начинает подстраиваться под него. Это лично наше наблюдение. И человек на том конце провода, как слышал в метре преподавателя от вас, так и в 4 метрах, в 3 практически одинаково. Также здесь мы видим красную кнопку, это кнопка пищалка, она подает звуковые сигналы, условные да, нет, вы можете подать сигналы. Все успел записать? Повторить надо? Все, тогда отбой. Заряжается гарнитура от старого зарядного устройства андроидовского, то есть оно тоже присутствует в комплекте. Держит заряд до 8 часов, полный заряд держится до 8 часов в режиме разговора. Работает с такими вот магнитными динамиками, то есть вот эти шарики маленькие, это и есть динамики. Как закидывать их правильно в ухо, я рассказывал в предыдущем видео, можете посмотреть, ссылочку я прикреплю. Далее, вот таким образом динамики магнитные и извлекаются из уха. Видите, как они примагничиваются, очень забавно. Вот. И запрокидываются они вот с помощью вот этой трубочки. То есть мы в эту трубочку закидываем один такой динамик, шарик или цилиндрический, и далее, следуя инструкции, закидываем в ухо до тех пор, пока не заложит его. Ощущение должно быть такое, как будто вы под водой находитесь. Вот, если заложило ухо и такое ощущение от запрокидывания динамика вы почувствовали, значит вы правильно его установили в ухе. Вот. Если вы неправильно его установите, то вы ничего не будете слышать. Так что рекомендую посмотреть урок, как закидывать магнитные динамики. Вот так выглядит комплект с пищалкой, то есть вот у нас индуктивная петля идет, и дополнительно у нас вот такой провод идет. Но есть еще один вид, это вот индуктивная петля, и от него больше ничего не идет, никаких проводов дополнительных. Здесь уже микрофон встроенный вот в этой гарнитуре. Вот такой мини-обзорчик на гарнитуру C1. Надеюсь, было полезно. Ну вот, из всех Bluetooth гарнитур магнитных я вот порекомендовал лучше вот этот комплект. Он на самом деле стоит своих денег. Также такие комплекты имеются и с капсульными динамиками. Вот. То есть можно докомплектовать капсулы и вместо магнитов, ну, если вы боитесь их закидывать, вы можете просто взять капсулу и также использовать с такой гарнитурой.